а Рюрик. Был такой легендарный предводитель варягов. А легендарный в том смысле, что толком не ясно, существовал ли он, или его выдумали много позже летописцы Новгородской республики, когда пытались отстоять свою независимость от Московии, которая покушалась на своего зажиточного соседа без конца на протяжении как минимум пяти веков, пока Ривани ужасно не сожрала его с потрохами, устроив из Новгорода такую себе бучу. Подделывая летописи, бедные новгородцы пытались подчеркнуть свою особую роль в становлении Руси. Им это не помогло чудовищную новгородскую резню, когда была зарезана и утоплена по меньшей мере половина новгородцев. Важно помнить последователям Алексея Арестовича и аналогичных Арестовичу, самозванных переговорщиков с Мордором. Переговоров с Мордором не бывает.